Коробка подготовлена. Ручный тормоз купил. Установил. Конечно, этот снова решил старый не снимать. Все перешло четко. Только так, тросы, один тросик установил, тут был коротышка, его снимаешь, устанавливаешь, получается такой. Так, только тут загвоздка выхода. Вот купил ручник, не пойму куда тросик вставлять. Сейчас покажу тросик. Цей понятно, цей соединяется с тем краем. Тут ручник, указанный как автомобиль ФАВ, просто типа заготовка. Но я не бачу сюда, так не, там пластина и отверстие в этом ФАВе для тросика. Вот, вот эта боночка. И отверстий тут под нищу вставить куда-нибудь цей трос тоже не бачу и крепления не бачу отверстий каких бы где-то там прикрутить. уже и смотри дивился и все это не понимаю не то что не понимаю он а даже не бачу и близко похожих отверстий и вообще як той тросик прикрутить вставить, чи зафиксировать что-нибудь чи с ним сделать не, не бачу типа вот это натягивающий механизм, ну, там боночка на 6 гигаметров тут, кажется, может какая-то пластина шплинтующая, не знаю ну, короче, какой бред куда вставить и как закрепить сам ручник тоже не бачу. Как закрепить тросик ноль полностью.